Конечно. А Все поборы, у нас интересные специальности, у нас, например, чисто повара нет, может быть, повар-водитель, да? то есть он выполняет задачу, и там, и здесь. У нас бывает пулеметчик-санитар, очень интересно, только в десантных войсках такие вещи. То есть универсальные солдаты, которые, как минимум, два и более специалисты. Сейчас много на сегодняшний день ребят, которые уже в первую войну проходят, они у нас остались, и вот вопрос этот проблемный, как будет дальше в следующем году, от чего будем С какие контракты, какие суммы. Ну, все мы подборку ходим, и бережное содержание это немаловажный фактор. Но, к сожалению, на первое число у нас нет такой конкретики. Но со слов нашего руководства на сегодняшний день это стабильная ставка от 7, в зависимости от зоны перебывания и выполнения беспособиться. Grazie.